всего на ЖК Европейка 21 секция. Из них сейчас в работе 27. По первой очереди сдали 8 домов, передали ключи, ключи на консерв сервис. На второй очереди сейчас в работе 5 домов, которые до конца года будут закончены. Единственное, что по одной секции будет не готов один этаж. По третьей очереди в работе 10 домов, из них 6 будет выполнена в одном этаже по кирпичной кладке. Одна секция будет перекрыта плитой перекрытие, Четыре секции будут закончены. По первым этажам работы будут продолжены в следующем году. По четвертой очереди начали два котлована, которые будут, на которых будут приняты подготовки. И в работу берем еще две, две секции. То есть, итого будет четыре. Завели газ, на первую очередь пустили на 22 число. КНС работы ведутся по ЖК всему. Ведется благоустройство вдоль трассы по двум направлениям в сторону Белогородка и в сторону Киева. И ведутся работы по автобусным остановкам по номер один и номер два. В принципе, работаем, стараемся стремиться к результату.